Тили-тили-ти-тили-ли-тили-ли-ли. Завтра клуб по отношениям. Второй клуб по отношениям. И что будет завтра? Вот завтра, интересно, будем разговаривать про искренность в парах, в отношениях мужчины и женщины. Это твой излюбленный конек. Да, и послушаем, как видит искренность в отношениях молодость и как видит искренность в отношениях возраст. И можно будет задавать вопросы по своим отношениям какие-то, да, и ответы получить и с той, и с другой стороны. Ну, кстати, это крутая возможность, на самом деле, получить ответы на свои вопросы по отношениям. По отношениям. Если у кого-то какие-то есть проблемы в отношениях или, может быть, даже нет отношений, то услышать, знаешь, как... Раскладку, почему это происходит в твоей жизни и зачем это тебе, как видит это подсознание, то это круто. Да. Ну, ты готова будешь, что там будут люди и отвечать на их вопросы? Конечно, с удовольствием. То есть всегда кайфуешь? Я кайфую от этого, мне очень нравится, да. Мало того, нравится очень и Валерии это, очень нравится. Она, знаешь, как она говорит, я многому учусь, слыша. Говорит, вот просто слушая, я учусь и получаю знания. И мало того, когда люди пишут, задают какие-то свои вопросы, отвечая им, я тоже слышу, говорит, себя, и я тоже знакомлюсь с собой. Ну, говорит, а потом уже, слушая уже вас, говорит, ну, тебя, мама, закрепляю знания. Она кайфует, она ждет завтрашнего дня, да. Ну, это круто. Ты знаешь, и тема отношения, вот если брать по-честному, то она болезненная у людей. Болезненная из-за вывертыша по парадоксу. Да? По парадоксу. Не женщина выбирает в нашем обществе мужчину, а мужчина выбирает женщину. И женщина ждет, пока ее выберут, и страдает. И в этом и есть вот это искажение, про которое будем разговаривать. Про искренность. Про искренность. Да. Ну и в то же время, получается, это прикладной момент к сегодняшнему курсу, когда человек говорит про искренность, а при этом по отношениям живет в искажении. Да, живет в искажении, когда он в отношениях не может проявиться и страдает. Вот это ключевое, страдает. Особенно, когда страдает женщина в отношениях. На самом деле это то же самое, что болезнь в теле. Да? Это то же самое, потому что женщина – это жизнь. А значит, если страдает женщина, значит, страдает жизнь. Страдает и потомство страдает. Все страдает. То есть это о болезни. Вот, и поэтому, когда выстраиваешь отношения, то это о том, что ты начинаешь выздоравливать. И это опять-таки начинается все с женщины. А для того, чтобы женщина стала здорова, ей надо прийти к искренности. С собой. И убрать зависимость. Все. Это да. Вот завтра поговорим. Да. И с этого начинается новая глава жизни любой женщины. Да. То есть, знаешь, общество судит. Новая глава женщины начинается с того момента, когда там она либо разводится, либо замуж выходит. А новая глава женщины жизни начинается с момента, когда она искренняя. И неважно, замужем она или не замужем. И вообще это не зависит от этого. Это и вообще не зависит от мужчины. И тогда женщина, когда она искренне с собой, она может выбирать любого мужчину, который ей нужен в этот момент. Она здорова. Она здорова, она готова. И она решает, нужны ей отношения или нет. Представляете, девчонки, мы все определяем. И мы вынесли ответственность на мужиков и ждем. Повесились на чужой забор и ждем. И висим. Он принесет зарплату. Когда же он придет? Он придет на белом коне, прыскачить так. Тык-дык-тык-дык-тык-дык. А я такая уся Матрона. Да нифига, милые дамы, нифига. Вы ей все абсолютно, все от женщины выбираете, определяете.
Да, и вот сегодня этот курс искренность, а завтра как прикладной, да, к этой к искренности. Представляешь, как такое пособие к жизни. Да, ты знаешь, после того, как мы на последнем стриме сказали про то, что все определяют яйцеклетки, да, этот сперматозоид – это лишь результат того, до чего договорились яйцеклетки. А знаешь, сколько критики от мужиков? Знаю, знаю. Ну, это правда. Ну, мужики, ну не стебемся, это правда. На самом деле, если брать по природе, женщина определяет, где место мужчины. Либо рядом с ней, либо, если он ей не нужен, этот сперматозоид, найдется та женщина, которая его выберет. Но при этом сперматозоиду придется быть активным, чтобы его заметили. Ему надо как-то проявиться, ему надо как-то показаться, чтобы, вот этот сперматозоид именно классный. Проявиться ему и надо, чтобы его заметили, да. Его увидели. Яйцеклетка, которая видит, говорит, так, вот этого вижу, беру. Да, да. Знаешь как, этот сперматозоид выделяется среди всех, беру. А он ей принадлежит? Нет, с ней я не свяжусь. А если я с ней свяжусь, то получу я свои проблемы по женской линии. Вот это просто звучит так, это правда. Но и здоровая яйцеклетка, она не будет брать чужого сперматозоида, потому что чужой сперматозоид уже в другой яйцеклетке живет. Уже он активничает. Либо он смотрит другую яйцеклетку, да. Но если он активничает уже не в своей яйцеклетке, тогда его вообще надо нахрен выкидывать. Если он и там, и вашим, и нашим, то этого жевчика надо нафиг, как червячка. Прижечь. Это больной сперматозоид, бешеный. Вот, но мы так сидим на эту тему, рассуждаем, а мужики так за голову хватаются, говорят, блин, это мою жену этому научат. Это как раз таки о счастье, мужчины дорогие. Это как раз таки именно о здоровье вашей женщины. И вот когда именно мужчина, когда осознает любовь, он выздоравливает. А когда он и вашим, и нашим, он больной сперматозоид. А мужчина осознает любовь только тогда, когда женщина любит себя. Да, только. Представляете? Когда у нее есть ресурс на то, чтобы любить и мужчину. Да. В зеркале. А для этого женщина должна быть искренней сама с собой. Да. А чтобы мужчине обрести любовь в себе, позволить ей расти в любви в себе, да, жить, тоже должен искренним с собой быть. И тоже любить себя. Потому что если себя не любишь, то как ты можешь поделиться любовью с женщиной? А любить себя для мужчины – это любить свою женщину, потому что его женщина – это его жизнь на самом деле. Именно благодаря его женщине у него есть жизнь, есть продолжение рода. Ну, ты уже так не перегибай, потому что мужики теперь будут вешаться на забор женщин. Другой косяк пойдет, да? Другой косяк пойдет в другую сторону. Каждый должен любить себя. Да, это да. Потому что мужчина повесится на забор женщины и будет висеть и ждать. Она ему когда придет к нему. Когда его выберут. Так такое искажение уже есть. Тоже. Да, на диване лежит. И то искажение, да. А я про про здорового мужчину и здоровую женщину. Когда правая нога, левая нога, правая нога и идут по жизни рядом за руку. Да. Я на днях видела красивый ролик, там мои близкие люди отдыхают сейчас в Таиланде, и они там по берегу идут вдвоем за ручку, такая пара, и это красиво снято сзади. Вот так надо идти по жизни мужчина-женщина. Да, это про любовь. И это про любовь. И тогда это про здоровье. И про счастье. И про счастье. Потому что и женщина идет, и мужчина идет, и никто друг друга не несет. И нету паразитов. И вот это молодежное, паразитарное, что я буду счастлива, если я выйду замуж, он будет меня содержать. Когда женщина еще с молодости становится тварью и проституткой продажной,
это не та тема. Но вот поэтому завтра мнение молодежи и будет интересно. Очень интересно, да. На эти вещи, потому что искренность у молодежи зачастую сводится вот к таким отношениям купи-продай. Да, и вот можно будет задать вопрос и услышать, да, и молодость, и возраст. А как раз-таки на эти темы. И самый большой плюс – это то, что завтрашнего дня, это клуба, это то, что можно свою проблему завтра, поделившись, услышать с двух сторон. И более того, одна из сторон, которая называется Ирина, она еще из подсознания лупанет. Да. И можно будет услышать правду матку, как видит ваше подсознание. И найти выход. Услышать его. Кстати, сегодня вот нам прислали обратную связь, там, где человек уже успел получить предложение замуж выйти, и работу сменить, и жизнь сменилась. Да. А мы еще полезли сегодня в здоровье, смотрим, темы закрылись. Все полностью закрылось. У человека жизнь растет, развивается жизнь. А ведь там медицина помочь не могла. И получается, все определяет сознание человека самого. Хочешь быть счастливым – будь. Хочешь быть здоровым – будь. Хочешь работать – работай. Хочешь сам болеть – болей. Никто тебе ничего не должен. По вере вашей вам и будет. Кстати, и вот эти комментарии под роликами, когда написали: ой, вы дорого стоите, мы там вам деньги собираем. Ребят, не надо к нам приходить. Идите, занимайтесь. Мы для вас сказка. Читайте книжки, смотрите видео, делайте практики. Они все есть в открытом доступе. Не надо к нам приходить. Мы об этом уже сказали на последнем стриме. Не надо к нам пытаться навязаться и сесть на шею. Вы нам не нужны. Те люди, которые хотят идти, они идут и делают сами. Если у них что-то не получается, они тогда заказывают консультацию и задают вопросы. Но они идут по жизни, они не лежат. А если вы лежите, то лежите дальше, тухните. Те люди, которые хотят, они двигаются, да. Они двигаются, а не претензии предъявляют. Мы не понесем никого, ни одного человека. Надо живое сознание, а не мертвое. Тянуть трупов нет, не наше дело. Не-не-не. Это пройдено. Да. Мы же брали в работу на эксперимент больше 300 детей. И вышли несколько десятков, полностью вышли из аута. Единицы какие-то вышли вообще на 100%, и есть даже те, чьи родители попросили заблочить видео, потому что родители все-таки известные люди, и они не хотят портить будущее своим детям. Никто не узнает в них когда-нибудь аутистов. Есть и такое у нас в практике. Есть те родители, которые дети повыходили 100%, но даже фильмы не снимались. Почему? Потому что это дети известных людей. И есть те, кто вышел частично. И даже есть такое, что вдвойне один ребенок вышел, а второй не вышел. И родители ни одной практики не делали. И хотят быть здоровыми. Все есть. И вы сами определяете, какой ребенок для вас здоров. Потому что, вот смотрите, когда нам говорят, вот этот ребенок аутист, или там этот ребенок больной или недоразвитый, смотрите, если родители работают на ферме в сельском хозяйстве, и ребенок никогда ничего, кроме фермы в деревне, не видел, то привезите этого ребенка в школу, например, в столице, в Москве или там в Минске, и запустите в этот же класс, скажут, так он же недоразвитый. Все, и поставят клеймо. И поставит клеймо, что он недоразвитый. А там он мог быть вообще передовым, потому что он хорошо трудится и, в принципе, готовит какие-то уроки. Поэтому, когда говорят об умственном отставании, о развитии и так далее, очень-очень-очень сложный вопрос. Смотрите, в какой среде обитает ребенок и так далее. Какое отношение родителей к ребенку. И вы увидите, что у каждого своя реальность, и у каждого свое развитие ребенка, и у каждого. Но если вы видите правду, то вы увидите в своем ребенке зеркало себя. Зеркало ваших отношений с мужем. Зеркало вашего воспитания. Искренность, да. И вот она искренность, и вот ваши отношения.
И вот результат вашей любви, и ребенок – это ваше создание в отношениях, Да. в искренности ее любви. Это ваш тот мир, Прикиньте. да, который вы создали вот, с мужем. Мгм. И В поэтому искренности вы любви, можете, да. и вы можете увидеть, если этот мир наполнен злостью, агрессией, претензиями, ненужностью там, и так далее, то вы будете видеть больное отражение. И тогда у вас есть возможность на отношениях задать вопрос: блин, а что же я делаю не так? Почему я страдаю такой херней? И в большинстве случаев этой херней страдают женщины. Потому что мужики в ответ вот такой неполноценной женщины, в зеркале такой неполноценной женщины, они будут либо бухать, либо курить, либо сбегать, либо. Но это тоже про болезнь. Да. Ну, вообще все начинается с женщины на самом деле, но как ты скажешь, не переводи в этот, но это действительно о силе женской, о силе жизни, либо о слабости жизни, о слабости женской. Вот. Женщина-мать, материя, тело. Женщина создает все. Именно женщина. Да. Так что приходите, кому интересно, завтра на клуб отношения, как я не помню, как он называется, мужчина и женщина отношения, да? Отцы и дети. Отцы и дети. Завтра 18 часов, пятница, 18 часов. Каждую пятницу 18 часов будет идти это клубное занятие. Это прямое общение в эфире, да. Просто в закрытом формате. Вы, кто был на прошлом таком занятии, видели, что очень много тем, которые просто невозможно сказать публично. Да? Поэтому вот в закрытом формате их можно обсудить, а в публичном формате это глупо и стыдно, и криво, и так далее, потому что наши коллективные видят это совсем не так. И это... Но при этом наши коллективные, ну, не наши, вот лично с тобой, у нас адекватные коллективные. Просто я, когда вижу ролики, есть мужики, которые четко создают секты, да, это в российское пространство, и плюс мужики, которые вот мусульманские страны. И я, когда вижу их отношение к женщине как к животному, и даже говорят, что женщина – это животное, а мужчина – это человек, да? А женщина – животное. Блин, я вот эти вещи, когда вижу, я понимаю, женщины, как вы себя не любите? И вы этого сперматозоида еще не загнали под скамейку? Значит, вы глупые. То есть, это говорит о том, что женщина, вот то, что и завтра буду, когда говорить буду, это говорит о том, что женщина настолько ушла в зависимость от мужчины, что она даже не осознает этого. То есть не слышит, не видит, что она не любит себя. И именно поэтому благодарность этим мужчинам от этих женщин, что они их показывают. Ты животное, но услышь уже, хоть это тебя, может, заденет, а она не слышит. И значит тогда, что если не слышит женщина, если не слышит жизнь, эта жизнь погибнет. Ну и тогда эти женщины испытывают на себе насилие. Да, естественно. Потому что это уже это насилие, запрос их подсознания, но они до последнего все равно не слышат. То есть это уже, я считаю, это уже за чертой, когда... За чертой деградации. Да, когда жизнь здесь затухает на самом деле. Это да. Не надо им размножаться. Тогда, конечно. Таки да. Хотите отношения из любви и искренности? Приходите. Завтра будем обсуждать эту тему в закрытом формате с платформы sabryshin.com, subretion.com. В 18:00.